Всем привет! Сегодня я вам расскажу о товарах от простуды, которые я приобрела на сайте iHerb. Среди них есть те, которые мне очень нравятся, а также те, которые меня разочаровали. Давайте я вам первое, что покажу, это, собственно, свое разочарование. Вот такой вот экстракт. Это экстракт, получается, Grapefruit Seed Extract. Грейпфрутовых косточек, походу. Я очень была разочарована этим экстрактом, потому что мне он от простуды вообще никак не помог. То есть здесь такая как бы какая-то настойка на глицерине, что ли, капли прозрачного цвета. Я их добавляю в воду. Написано 10 капель. Как-то болела, принимала, но я так и не выздоровела. Вернее, один раз как-то выздоровела, но следующие разы мне оно уже не помогало. Срок годности есть на этом экстракте. Экстракт очень... Многие, в принципе, его хвалят на сайте. Есть много хороших отзывов, но есть у него очень большой минус. Это то, что когда вы его принимаете, то он замедляет выведение других каких-то токсичных там веществ в вашем организме. То есть я так понимаю, что он замедляет работу печени, наверное. Возможно, даже делает какую-то на нее нагрузку. То есть этот БАД, он вообще позиционируется как какое-то средство прямо от всех там болезней, как обеззараживающее средство, там убивающее всякие бактерии, природный антибиотик. Многие пишут, что он им помогает, но вот мне даже при расстройстве желудка он не помог. Вот. Поэтому, ну, в общем, разочаровал меня этот экстракт. Принимаю, ну, вот разве что только горло им полощу. И все. А так, ну, вот для меня лично, на мне, в общем, этот БАД не работает. Поэтому я его не могу рекомендовать. А что мне очень понравилось, это вот такое средство, как ацелокоцинум. Аксилокоцинум, да, название, конечно, сложное. Это гомеопатическое средство, производитель Бойрон или Буарон, его еще как-то пишут так. То есть это такие дозы. Сейчас я вам покажу дозу, как она выглядит. Вот видите, вот такая вот просто доза. Здесь крупинки. На каждой дозе есть срок годности. То есть вы можете знать, что вы просрочку не выпьете. Вот она просто тут открывается, вы ее под язык кладете, и она растворяется под языком. Вкус сладкий, поэтому лечиться очень даже приятно. Я как-то заболела, ночью проснулась, почувствовала, что да, утром точно буду больная, потому что стало болеть горло, переходить уже на нос. Вспомнила про то, что я как раз заказала это средство, выпила, и вы знаете, я на утро была здоровым человеком, и мне не пришлось лечиться. Поэтому вот я очень довольна таким средством. В этой упаковке идет 6 вот таких вот блистеров. Получается 30 доз, 30 вот этих вот таких капсул. Сейчас на коробке, кстати, на коробке все-таки есть срок годности, потому что я в отзывах писала, что на коробке нету срока годности, все-таки есть. Вот он. Ну и на блистерах тоже срок годности есть. Вот это средство мне очень понравилось, на него очень хорошие отзывы. Несмотря на то, что я раньше об этом средстве не знала, и я его не покупала даже в наших аптеках, то, прочитав отзывы на iHerb, я взяла вот сразу большую упаковку, и вот я не ошиблась. Очень довольна. Теперь вот чуть заболеваю, сразу принимаю вот одну дозу. То есть на ранних стадиях это средство, вот, ну, во всяком случае, на мне оно работает. И видно не только на мне, но и на людях, которые пишут тоже хваленые отзывы этому ацелокоцинуму. Вот еще одно средство, колострум. Это молозиво, получается, на нашем
Срок годности на БАДах есть. Здесь просто идут такие капсулы. Молозиво в своем составе содержит иммуноглобулины, и это подстегивает иммунитет вырабатывать антитела к заболеваниям. То есть, когда там женщина или там животное рождает младенца, то в молоке, когда кормят там в течение там какого-то периода времени, вырабатывается вот именно вот это молозиво. Видите, написано там 40% иммуноглобулина. Вот я его принимала. Оно поддерживает, как бы, да, иммунитет, помогает бороться, но не сказать, что оно прям вот, как бы, вот прям быстрое действие, вот как у ацелокоцинума. Ацелокоцинум по сравнению с молозивом мне понравился гораздо больше. Поэтому для меня все-таки ацелокоцинум фаворит. Также вот я еще принимаю, когда болею, мед Манука. Это получается, видите, большой фактор 550. Это дорогой мед, мед чайного дерева. Про него я уже рассказывала. Я рассказывала про мед с фактором 400. А этот получается 550. Вот я показываю, как он выглядит, если вы... Сейчас попробую показать. Ну, вот как бы, в принципе, кое-как видно. Ну, обычный мед. Такой очень густой. В общем, принимаю я его по чайной ложке, рассасываю 3 раза в день, когда болею. Он тоже помогает бороться иммунитету, вырабатывать антитела к заболеванию и не спускать вирус на трахеи и далее на легкие. Также, когда болею, я принимаю, ну, если мне, например, болит горло, в частности ОРВИ, это... ОРЗ, это в первую очередь заболевание там горла, насморк. Вот. И когда у меня болит горло, вот я принимаю такие леденцы от боли в горле. Марка, индийская марка. Мне, кстати, эта марка, вот, не знаю, вызывает у меня уважение эта марка. У них качественные БАДы. Видите, на каждой этой вот конфетке есть срок годности. Сейчас попробую сфокусировать. Вот, видите. Кстати, вот эти конфеты, вот из всех, которые я видела от боли в горле, они самые натуральные. Здесь в составе, сейчас попробуем найти состав. Здесь там всякий перец какой-то, имбирь, в общем, получается, цинамон, это... кардамон здесь есть. В общем, здесь очень много всяких специй в составе. Имбирь, он сам имеет по себе свойства как бы иммуномодулятора. Поэтому вот эти вот леденцы для меня из всех леденцов от кашля на данный момент являются фаворитом. Они мало весят. Вот эта коробочка, в коробочке 20 леденцов. И стоят, по-моему, они около $4. Поэтому вот они мне уже заканчиваются, буду брать еще. Мне понравились, и вкус у них такой, ну, как для меня, он, в принципе, не ядреный. Мне понравился. Вот еще вот такие вот я леденцы тоже брала. Витамин В6, В12, витамин С здесь есть. Но, как я почитала, вот витамин В12 может быть передоз этого витамина, поэтому эти вот эти вот леденцы от кашля надо принимать все-таки, ну, соблюдать норму их потребления. На всех упаковках обычно написано, сколько можно употреблять того или иного продукта. Здесь тоже написано, сколько можно употреблять. Поэтому передоза, если вы будете соблюдать, не будет. Что мне понравилось в этих конфетах, это то, что они вот от кашля, они как-то даже лучше пробивают, потому что здесь есть ментол. В составе есть ментол, поэтому вот они помогают как бы не кашлять, они настолько вот пробивают вот от горла с этим ментолом, что действительно вот действующие тоже конфеты. Так что вот если вы кашляете, то эти конфеты вам помогут меньше кашлять, так скажем. И еще одни конфетки, которые не являются конфетами от кашля, это просто конфеты, но это конфеты очень такие ядреные.
И вот когда я заболеваю, я их очень люблю есть. Еще очень классно их есть зимой. Они как-то вот согревают. Это конфеты с имбирем. Вот я прям в восторге вообще от этих конфет. Очень они мне нравятся. Это, наверное, на данный момент это мои любимые конфеты с сайта iHerb. Сейчас я вам покажу. Вот здесь, получается, в такой вот упаковке их порядка 30 с чем-то штук. Стоят они около $3. Вот такая упаковка. Я беру сразу большую. Это большая упаковка, потому что есть еще маленькие. Они в жестяных баночках. Ну, мне жестяная баночка не нужна, поэтому я беру просто вот бумажную. Очень такая тоже приятная упаковка. И они, получается, то есть это имбирные конфеты. Они покрыты не сахаром, а тапиокой. Это заменитель тоже сахара. И они тягучие. То есть вы, когда их жуете, ну, не жуете, а рассасываете, потому что если будете их жевать, они просто будут клеиться к вашим зубам. Вот. И те, кто, конечно, не любит такое ядреное, что-то перченое, то эти конфеты вам не понравятся. А те, кто любит, то, ну, может быть, и понравится. Во всяком случае, вот мне очень понравилось. Особенно, что мне нравится, то, что это конфеты, это не просто, ну, как для меня вкусно, но это еще в первую очередь это полезно. Производство, кстати, Индонезия производит эти конфетки. Брала я, кстати, их на подарки, и вы знаете, люди, ну я не предупреждала, что они такие ядреные. Человек сразу, ну там, ел, как обычно, а потом просто, ну, был очень удивлен. Но людям, в принципе, некоторым очень понравилось. Ну, я так понимаю, что тем, кто любит, да, такое ядреное, перченое. Так что возьмите себе на заметку, если вы тоже любитель чего-то такого остренького, необычного и согревающего. Здесь вкус манго, но это не мой любимый вкус, поэтому, собственно, они остались. Я больше люблю оригинальный вкус, который просто вот имбирный, без каких-либо добавок. Всем спасибо за то, что смотрели. Надеюсь, что кому-то был мой обзор полезен. Подписывайтесь на канал. Ссылки все на товары будут под этим видео. Всем спасибо. Пока.